утро из самых разных мест. Привет, Таскира с нами. Здравствуйте. Ассаламу алейкум, Таскира. Кстати, она у нас живет, по-моему, в Башкирии, или я даже не помню, Таскира, откуда вы. Первый час посвящен теме «Все это истощает и изматывает». Как вы знаете, я живу в России, в Москве, и эти все события, которые потрясли сейчас весь мир, они действительно таким грузом легли на душу, лично мою, потому что люди слушают и в Украине, и в России, вот и в Кыргызстане, и везде, и родственники, если вы не живете где-то вот в этих тревожных местах планеты, они у вас есть или знакомые. Поэтому я тему взял, которая меня лично касается. В течение примерно 5 дней я чувствовал истощение, и меня изматывали все эти сложные обстоятельства. Когда я чувствовал истощение, конечно, начинал включать весь свой драйв. Я же человек позитивный, преобразовывать негатив в позитив. Но это не работало так, как я бы хотел, потому что я никогда не попадал в такие обстоятельства. Такого масштаба, такой остроты, такого напряжения. И хотя я профессиональный психолог со стажем уже 28-й год и помогал тем, кто после теракта в Беслане пострадали, но это все-таки касалось меня как-то так косвенно. Да? Я приезжал, уезжал из этого места, а тут это коснулось меня лично. И когда я чувствовал истощение, я не вел даже трансляции, которые хотел вести, чтобы вас вдохновлять и поддерживать. И вообще я считаю, что это очень правильно, когда вы человек сильный, уверенный, вас знают, на вас рассчитывают. Важно, чтобы люди видели вас человеком, и чтобы они понимали, вы как человек можете эмоционально сорваться или быть истощенным и не быть в привычном образе позитивным человеком или приятным для общения. И мы в семье даже пару раз вот с женой так конфликтно разговаривали, эмоционально, потому что это перенапряжение. И, например, родственники, близкие, можно сказать, мама моей жены, она в Киеве, она со своим мужем там, и они в эпицентре этих событий, мы от них получали сообщения, что что-то взрывается, где-то стреляют, и мы за них переживали, они за нас, и ты ничего не можешь сделать. То есть от чего мы истощение испытываем? Из-за того, что ты не можешь изменить обстоятельства. Например, в семье вы не можете изменить мужа или жену, или своих детей. Они ведут себя так, что вам это не нравится, вас это напрягает, вы хотите, чтобы они стали лучше, а они не хотят. Они говорят, а я не хочу, или я не могу. И когда ты не можешь изменить человека, не можешь изменить своего начальника в компании, а он тебе не доплачивает, или он, может быть, унижает тебя, или ты не можешь изменить экономическую ситуацию в стране, или политическую, или ты не можешь изменить что-то в этой жизни, у тебя какая-то болезнь, и ты не можешь ее взять и вылечить. И врачи говорят, может быть, мы сможем помочь, а может быть, не сможем. И когда ты сталкиваешься с обстоятельствами, которые ты не можешь изменить и контролировать, это тебя начинает истощать. Это словно жара приходит, и эта жара, она усиливается, и она не спадает. И попить нечего, и получить помощь неоткуда, и ты можешь рассчитывать только на себя, и ты делаешь все, что от тебя зависит, но тебя все это истощает, потому что ты же не железный, да даже и железо, оно ломается, оно, знаете, есть так называемое состояние усталость металла, и поэтому в этих обстоятельствах рано или поздно оказываемся мы все, когда мы теряем близких людей, когда они сильно заболели, когда с детьми что-то в подростковом возрасте, и они ведут себя необычно, и они сами себя не понимают, вы их не понимаете, или когда какие-то сложности, вас сократили на работе, вы пытаетесь устроиться на работу, но не получается, и это все изматывает, истощает, это все мучает, поэтому, естественно, нужно в этот период времени расслабиться и сказать себе, не надо быть героем.
в глазах других людей. Не надо показывать другим, что ты можешь все преодолеть. Честно сам себе, Господу Всевышнему признавайся. Вот это могу, чувствую, что могу, а вот это не могу. И пусть люди знают, на что они могут рассчитывать на тебя в этот период времени, а в чем не могут. И проси помощи, потому что мудрые, сильные, они просят помощи. И сейчас я уже пришел в состояние баланса, равновесия. Вчера проводил консультацию для одной женщины, с которой мы работаем уже много времени. Она говорит, чувствуется в вашем голосе сила, уверенность, баланс. Я говорю, да, потому что переболел. Когда мы болеем, например, недавно вот эта эпидемия COVID-19, пандемия охватила все страны, как бы вы ни пытались вылечиться, вам требовалась неделя, 2, 3, месяц. И при помощи врачей самая лучшая помощь. Но все это не срабатывало, надо было терпеть, переболеть. Когда температура в теле, когда ты болеешь 37-38 градусов, лучше не пить жаропонижающие. Медики говорят, пусть тело само вырабатывает антитела, антивирус, потому что тело знает, как нужно бороться с этим всем. Когда мы себя обезболиваем при температуре 37-38 градусов, то мы мешаем организму бороться с болезнью, адаптироваться. И точно так же и в жизни. Нужно брать время, потому что в вашей душе, в вашей голове начинается адаптация к этим обстоятельствам. И ваши чувства, ваши мысли, они начинают меняться, они начинают приспосабливаться к изменившимся обстоятельствам. И нужно расслабиться и сказать, да, мне сейчас больно, мне плохо, ощущение депрессивности, кажется, что я не смогу это преодолеть, на меня это все давит, и я чувствую, что меня это может сломать, но я доверяю своему телу, потому что оно автоматически делает все как надо. Важно свой организм, свою душу не перенапрягать. Чем? Ну, например, я не знаю, что делать, это конец. То есть такие фразы, они мешают организму, головному мозгу приспосабливаться, адаптироваться и помогать вам. Когда вы говорите, все, я это не преодолею, и вы сами накручиваете себя, это мешает. Поэтому, когда вы чувствуете, что вас истощают и изматывают обстоятельства в семье, в компании, где вы работаете, в стране, с соседями, с родственниками, пожалуйста, звоните по номеру телефона 0705 53 16 64, это на WhatsApp, как я понимаю, а звонок в прямой эфир по номеру 0312 91 19 19. Повторяю, номер телефона 0312 91 19 19. Я, Евгений Сарапулов, ведущий прямого эфира «День добрый», лично нахожусь в студии радио ОК в Бишкеке и отвечу на ваш звоночек. Пообщаемся вместе. Нам уже стали приходить сообщения и пишут нам, это все временные трудности. Верно. Все проходит. И хорошее, и плохое проходит. Но говорят, что время лечит в этом случае, да? Поговорка известная. Однако время само по себе не лечит. Лечит то, что вы делаете в процессе этого времени. И хотя нам пишут, это все временные трудности, но эти трудности либо будут ухудшать ваше состояние, либо делать вас сильным, либо слабым, либо сильным. Весь вопрос, какую реакцию нужно выбирать на эти обстоятельства, как надо действовать. Одна из хороших реакций – сказать себе, это пройдет. Но когда это пройдет? Через неделю, через месяц, через год, через 3 года? Мы не знаем. И вот эта знаменитая фраза, она является визитной карточкой моего эфира, «Не сдавайся за 5 минут до чуда».
Она такая красивая, но всегда возникает вопрос, а когда остается 5 минут до чуда? 5-то минут можно подождать, но вы мне говорите, не сдавайся за 5 минут до чуда, я начинаю ждать, и я жду уже 5 часов, 5 дней, 5 недель, 5 месяцев. Евгений, чудо не происходит. Когда остается 5 минут до чуда? Это главный вопрос. Спасибо за сообщения, те, кто пишут. Ставьте лайки, те, кто смотрят трансляцию. Делитесь трансляцией, подписывайтесь и поддерживайте финансово наш эфир. День добрый, это благотворительный проект. Прелесть я, пишет нам. Евгений, что случилось? Вы не дома? Нет, я не дома. Я в Кыргызстане, город Бишкек, студия радиостанции ОК. Но самое главное, что я жив, здоров и в здравом уме, и в свежей памяти, поэтому дайте мне ваши проблемы, я хочу их помогать вам решать. Денис пишет, когда нет опыта прохождения ситуации, это стресс, который приходится проходить насквозь. Верно. Порой ты не можешь избежать. Вот что нас истощает и изматывает? Проблема, которую мы не можем избежать. Мы не можем спрятаться от нее. Она нас накрывает, и тебе приходится, ты вынужден. Когда мы выбираем, вот я занимался спортом, и, как вы знаете, в прошлом году у меня была операция, удаляли часть почки, потому что онкологическое заболевание, рак. После этого мне сказали, полгода нельзя заниматься физически активно. Через полгода можно. Через полгода я начал активно заниматься и нагружал себя. До 7-го пота, можно сказать. Сейчас, представляете, отжимаюсь за одну тренировку за 2 часа 400 раз, например. Это просто невероятно, но я это делаю. И я себя сам истощаю и изматываю. Свои мышцы, свое тело истощаю и изматываю. Почему? Потому что я хочу стать сильнее. Потому что мой эндокринолог, врач, который мне помогает контролировать мой диабет, он говорит, надо нагружать большие мышцы, бицепсы, мышцы на ногах, и нужно их нагружать серьезно, потому что когда вы их конкретно нагружаете, мышцы, то тогда начинает вырабатываться инсулин, тот самый, который вот нужен организму, не уколы ставите инсулиновые, а организм вырабатывает. И я себя истощаю, изматываю, но это мой выбор. И я понимаю, ради чего я себя изматываю, истощаю. Это как спортсмен готовится к соревнованиям, он себя истощает, потому что он хочет одержать победу. Когда вы чему-то учитесь, вы тоже себя тренируете, истощаете, изматываете, чтобы быть профессионалом, чтобы вам хорошо платили, ценили ваш труд. Но когда мы попадаем в ситуацию, которую мы не выбирали, мы не хотели проходить через эти испытания, нас заставляют, вынуждают, вот это нас действительно может измотать настолько, что мы можем чувствовать себя в депрессивном состоянии. Это ужасно, это тяжело, и это доводит до депрессии. Поэтому, когда вы вынужденно попали в тяжелые обстоятельства, ставьте перед собой цель. Чего вы хотите достичь? Кем вам нужно стать? Какие качества характера вам нужно отработать? То есть, скажите себе, меня это не убивает? Нет. Это сделает меня сильнее? Да, если я пойму, как мне тренироваться. Вот, например, вчера я прочитал сообщение от одной знакомой, ее положили даже в клинику, ей уколы ставили от депрессивного состояния, от истощения, хотя она верующий человек и всем сердцем верит во Всевышнего, но кажется, где Всевышний, да, она, конечно, ему молится день и ночь, а он словно бы говорит, ты выбираешь неправильные реакции, ты истощаешься, но ты сама себя загоняешь в угол. Я тебе сверхсил не даю. Господь не дает нам сверхсил. Он это контролирует. В это надо верить, кстати. И Он сверхсил не дает. Но почему для нас что-то сверхсил? Потому что мы сами себе говорим, никто мне не поможет, я уже не знаю, что делать, это конец,
все, мне крышка, я не смогу прожить, я умру с голода, хотя у вас может быть 10 килограммов крупы есть, и вы точно проживете месяца 2-3, да у вас друзья есть, помогут, да. О, мне кажется, что до нас дозваниваются, и у нас гости в эфире. Добро пожаловать, как вас зовут? Да, слушаю вас. Да, это я лично, собственная персона. Завтра рано утром, ну, можно сказать, ночью сегодня улетаю. Спасибо. Встретиться со мной будет сложновато. Да. Телефон есть, но он у меня... Вы меня расшифровали, да. Но вы можете позвонить в студию ОК после эфира, то есть когда мой эфир закончится, и мы что-то решим с вами. А скажите, пожалуйста. Спасибо большое. Спасибо. Как видите, это живой эфир, настоящий. Поэтому звоните, и мы с вами поговорим в эфире. Бирюзовые ушки спрашивают, куда летите. Я лично вам напишу сегодня, так что ждите информацию. Так, продолжаем нашу тему. В первом часе мы говорим о том, что все это истощает и изматывает. На самом деле вот эта фраза «все это» – это неправильная фраза. Нам кажется, что нас все истощает и изматывает. И вот это обобщение «все», оно мешает нам видеть возможности. Когда нам очень тяжело и очень трудно, однозначно что-то нас поддерживает. Нас поддерживает наше сердце. Оно бьется? Да. Почки работают? Да. Печень, легкие, мозг. То есть в этих сложных обстоятельствах наше тело продолжает работать. И кто-то из наших знакомых, друзей, они тоже помогают нам. Они готовы нам помочь. То есть фраза «меня все это достало», «все это мне надоело», «сколько все это можно терпеть». Вот это обобщение «все», оно мешает. Поэтому скажите себе: так, мне нужно понять, что меня истощает, а что меня поддерживает, что меня изматывает, а что помогает мне. Вот так нужно в депрессивных состояниях, в сложных, начать думать, рассуждать, потому что такая позиция поможет вам видеть возможности, которые позволят вам становиться сильнее в этих сложных обстоятельствах и выжить. Леня Абрамов, спасибо за ответы, пишет, очень рад поддерживать. Денис пишет: Евгений Владимирович, опять в точку, но я снайпер, да, я вычисляю негатив и уничтожаю его. Алина пишет: здравствуйте, Евгений, рада вас видеть, хорошего вам дня и настроения, благодарю. Елена всем доброго морозного утра из Сыктывкара передает, очень приятно. Надия пишет: очень рада послушать ваши советы из Сан-Франциско, Бог вам в помощь. Сан-Франциско, город в стиле диско. Как помню, в 90-е годы пел кто-то там, Кармен, да, группа. Это Сан-Франциско, город в стиле диско. Марина пишет: еще и диабет. О, Марина, у меня 3 есть проблемы. Это была онкология, которую мы поймали на первой стадии. Это диабет, он был у меня 23 или 24, то есть просто кошмар. И это язва 12-перстная. Поэтому у меня 3 таких вызова, я с ними борюсь, преодолеваю, и это делает меня сильнее. Потому что я правильно преодолеваю эти испытания. Если неправильно преодолевать испытания,
тебя это будет истощать и изматывать. Это вот, знаете, когда перетаскивают пианино, оно такое тяжелое, такое неудобное, реально можно надорваться. Вот реально. Поэтому нужно правильно перетаскивать тяжелые вещи. Порой мы надрываемся, потому что неправильно критику со стороны. Порой мы неправильно переносим духовные проблемы, какие-то искушения, испытания. Ну, например, говорим: да, я верю в Бога, я все перенесу, все преодолею, что мне никто не страшен. Бог говорит: ну, например, есть темные силы, ты с ними не сможешь бороться, только постом и молитвой. А иначе у тебя сил не хватит, надорвешься, будешь потом болеть, мне придется тебя лечить. Вот так Всевышний, знаете, он говорит: ты молодец, что ты веришь в меня, да, я тебе, ты можешь надорваться. Поэтому надо уметь правильно переносить испытания, трудности. Меня зовут Евгений Сарапулов, я профессиональный психолог, как вы знаете, или кто не знает, впервые на нашей трансляции. Тема первого часа эфира: все это истощает и изматывает. Так, время 10 часов 22 минуты в Бишкеке. Это означает, что минут через 5 мы поставим песню, музыкальная пауза. А пока Нина пишет: сила ваша, Евгений, в слове. Знаете, недостаточно говорить просто слово. Нужно еще уметь говорить слово со властью. А чтобы была власть в слове, надо то, о чем ты говоришь, практиковать. Практиковать, применять в жизни. Знание, которое ты не применяешь в жизни, оно не дает тебе сил. Поэтому это так же, как можно знать что-то о человеке, который где-то живет. Но если ты лично с ним не встретился, лично с ним не имел каких-то дел, можно сказать, что ты его и не знаешь. Я вчера купил яблоки, мне сказали, что они с Иссык-Куля. Очень вкусные, мне очень понравились. Но я слышал о яблоках с Иссык-Куля, но вчера я их попробовал. Это совершенно разное. Я бы мог знать о яблоках с Иссык-Куля больше, чем те, кто их кушают. Изучить их химический состав и прочие свойства. Но когда я их вкусил, тогда я понял, что это. Вот точно так же со знаниями и со словом. Надо применять в жизни знания. Вот бывает, мы, например, молимся: Господи, прости им, прости мне согрешения мои, как и я прощаю должникам моим. Фраза красивая, мы произносим эту фразу, но надо это практиковать. Порой человек такую молитву говорит, а должников не прощает. И все. И сила у него, он не чувствует силу молитвы из-за этого. Дмитрий пишет нам: изматывает и боль сильно помогает. Боль надо правильно преодолевать. Я занимался спортом и помню, когда один мой коллега-спортсмен подвернул ногу, а ему нужно было продолжать играть в баскетбол. Он говорит: я буду играть, я должен играть за команду. Ему обезболили стопу. Он начал дальше играть и порвал связки. И где-то на год выбыл из строя. И это огромная потеря была для команды. Лучше бы ему, когда вот эта боль возникла, не играть. То есть он бы восстановился где-то за недельку и потом бы играл. А так на год команда его потеряла. Порой команда теряет своего спортсмена навсегда, потому что он терпит боль, а ее нельзя уже терпеть. Поэтому вопрос, как правильно, ну, например, вас оскорбляют, вы это терпите, вы не отвечаете. А в какой-то момент надо отвечать. И человека надо где-то на место поставить. А как правильно? Поэтому боль есть, которая нас исцеляет. Тимур, привет! Тимур — это тот, кто поддерживает. Салам тебе, брат. Нас ВКонтакте. Спасибо. Пишет Алина: физическое истощение — это же тоже плохо. Но бывает пост, бывает, например, мы голодаем, и мы знаем, для чего это, чтобы поправить свое здоровье,
чтобы, ну, например, пост и молитва, чтобы Бог дал нам силы противостоять темным, каким-то демоническим силам, правильно, чтобы у нас была сила. Поэтому физическое истощение, если вы понимаете, ради чего это, то тогда это принесет пользу. А Ален Бомбар, это французский медик, он изучал людей, которые попадали в кораблекрушениях где-то в океане и гибли. Он задался вопросом, почему одни люди гибнут, а другие выживают. И сам провел эксперимент на спасательной лодке, которая была взята от обычного корабля, и там неприкосновенный запас небольшой, он переплыл на этой лодке через океан. Он, конечно, потерял там 20 килограммов в весе, истощился очень сильно, но он выжил и сказал, знаете, главная проблема – это психологический настрой, духовная установка. Галюня! О, какие люди, рад видеть. Это ваша настрой установка. То есть, если вы говорите себе, я не выживу, это конец. Все. Вы себя настраиваете на это, и вы не чувствуете силы. Но когда вы себе говорите, я выживу, я не знаю как, но я научусь выживать, я научусь, я найду выход, хотя я его не вижу. И вы вдруг становитесь способны видеть возможности там, где другие не видят их. То есть физическое истощение или вот моральное истощение, которое сейчас происходит из-за этого ужасного конфликта между Россией и Украиной, да и со всем миром. Россия, можно сказать, ну не со всем миром подряд, но со многими странами. И то истощение моральное, которое ожидает россиян, оно будет очень тяжелым, и надо выжить. Но чтобы выжить, надо признать свои ошибки. Кстати, знаете, Бог дает силы тем, кто кается в своих грехах, кто признает кто говорит, неважно, что как поступают там правительство, соседи или мой начальник, важно понять, в чем ты не прав, попросить прощения, и тогда у тебя становится, ну, как бы ясная голова. Ты начинаешь лучше видеть и воспринимать, и истолковывать происходящее. Поэтому, когда проблемы навалились на вас, может быть, даже глобальные, и очень легко обвинить кого-то из вышестоящих, и они действительно виноваты в чем-то, очень, знаете, важно в эти моменты провести ревизию, то есть проверку, а в чем я виноват, в чем я не прав, перед своей женой, детьми, друзьями, перед Господом. И в этот период времени сложный, когда так легко обвинить других и сказать, это они, это они, это они. Сказать себе, давай, займись тем, чтобы очистить свою душу от нехороших мыслей, от неправильных, негативных, грешных чувств. И это позволит вам прийти в состояние равновесия. Вы начнете четко и правильно оценивать происходящее. Ну что ж, дамы и господа, мы уходим сейчас на музыкальный перерывчик. Где-то, так, сколько будет звучать песня? Ну, минуты 3, наверное. Через 3 минуты мы возвращаемся в наш эфир. Raise me up. Вот. Друг пишет, в Америке где-то 1% мусульман. Так? В Америке, ну, больше, по-моему, Больше, да. Пишет. В России 20%, по-моему. Уже? Ну, говорили. Я не знаю точно. У нас где-то 80. В городе вот здесь нормально, а в ауле. Мне очень приятно, что вы здесь. Мы здесь вместе с вами. Мы это все вместе преодолеваем и преодолеем. Вы чувствуете, что мне полегчало, да, одноклассники? ВКонтакте. Музыку не слышно, но да, тут нет этих динамиков. 6% мусульман в России.
В России 6% мусульман. О! А, good. Да. Чистая водица за ваше здоровье. Да чтоб вам было хорошо, несмотря ни на что. Вождь Евгений, дня доброго, доживает вместе с вами и объявляет охоту на негатив. Это все злое и грешное. Не всем надо покидать Россию, кому-то надо остаться. Это, знаете, надо каждому определиться. Красиво. Такая музыка лечит, надо сказать. Praise the Lord. Я так рад видеть вас. Это здорово. Мы вместе. Дмитрий Мастер. Прямой эфир «День добрый» продолжается. У меня 2 помощника. Вы представляете, я не один. Да, вот в соцсетях, кстати, видно. Ага. Там самый что ни на есть такой... Вот ты родился в Бишкеке? Да. Можно тебя представить нашей аудитории? Расскажи немного о себе. Меня зовут Канат. Канат. 2 дочки, 2 сына и красивая жена. Как я, 4 детей. Делайте, как мы с Канатом. Канат помогает мне с музыкой. Я очень давно уже, я не знаю, лет, наверное, сколько лет, да? Года 4, наверное, 3 года за пультом радийным не находился. И мне, в принципе, все знакомо, но чтобы я разговаривал с вами спокойно, техническая поддержка, спасибо Канату, спасибо Светлане, она тоже здесь с нами. Звоночки в соцсетях я не смогу принять. Звонки принимаю только для радиослушателей города Бишкек и со всего Кыргызстана. Вы можете позвонить по номеру телефона 0312 91 19 19. Повторяю, номер телефона для радиослушателей Кыргызстана 0312 91 19 19. Салам алейкум всем, кто слушает нас в этой долине. Пишет нам Юрий. Самолеты в Европу не летают. Видимо, на Украину поедет. Я не поеду туда. Я нахожусь в Кыргызстане. Алина пишет. Человек сам себя настраивает на депрессию. Благодаря тому, что я нахожусь, я могу сейчас вести трансляцию в TikTok, Facebook и в YouTube, потому что из России, к сожалению, нельзя, технически уже это практически невозможно. А я человек, который обязан, должен вести трансляции в соцсетях, потому что это мое призвание. Это одна из причин, почему я не в России сейчас. Итак, Алина продолжает писать. Человек сам себя настраивает на депрессию.
Многим кажется, что им комфортно жить в этом состоянии, чтобы их все жалели. Да, Алина, вы правы. Человек впадает в депрессивное состояние, потому что ему проще, чтобы за него решали проблемы. Но когда за человека решают проблемы, тогда человека и используют. Ты становишься обязан, должен кому-то. И ты становишься слабее, тебя используют. Ну, может быть, с хорошими целями, но чаще с какими-то эгоистичными люди тобой будут пользоваться. Поэтому, когда вам тяжело, не усугубляйте свое состояние. Скажите: я научусь, я смогу, я не знаю как, я преодолею, у меня получится. Когда что-то истощает и изматывает, нужно находить источники пополнения сил, ресурсов. Ищите ресурсы, которые помогут вам, будут вдохновлять, поддерживать вас. Вот я ресурсный человек, но мне самому пришлось восстанавливать свои ресурсы, потому что дней на 5 я был выбит из колеи, испытывал жуткие стрессы, и мне было очень тяжело. Да и вы помните, когда трансляция шла из моей домашней студии, вы помните мой вид, да, какой был? Глаза со слезами, уныние на лице. Но и это было понятно. Я не пытался быть очень позитивным, потому что мне было очень тяжело. Я болел. Я понимал, что надо переболеть. Переболеть. То есть пройти сквозь эту болезнь. Александр... О! Александр Сорокин! Пишет: здорово, Женя, рад тебя видеть. Александр Сорокин родился в Челябинске. Там же он получил высшее образование юриста, там же он нашел себе жену. Кстати, его жена это была красивая девушка, студентка. Он преподавал юриспруденцию на юридическом факультете, где она училась. Ну, в общем, они влюбились, поженились, и в итоге они оказались в Америке, живут там уже лет 15, наверное, ну, лет 10 точно. Там он занимается риэлторством, очень продвинулся. Недавно он попал даже в 100, по-моему, лучших риэлторов Калифорнии. Или, ну, короче, в какой-то список, да, такой официальный. Молодчага. Вот таких людей я тоже ищу, потому что это ресурсные люди. Они настраивают себя на преодоление испытаний и трудностей. Ищите таких людей. Но чтобы таких людей найти, сами учитесь помогать тем, кому трудно. Валера пишет: это только одна причина депрессии. День добрый. Это одна из. Пишет нам Дмитрий: я решил играть на барабанах. Да, когда вам трудно, когда вас что-то начинает изматывать и истощать, найдите какое-то занятие. Научитесь чему-то. Иностранный язык начинайте учить. Учитесь играть на барабанах, на гитаре, на домбре, на что-то новое учитесь делать. Даже если у вас не будет желания, даже если у вас не будет получаться, продолжайте учиться чему-то новому. Таким образом, вы переключаться начнете с депрессивного на что-то созидательное, конструктивное, положительное. И, во-вторых, ваш мозг, он начнет адаптироваться, приспосабливаться, и он сам в конечном итоге вас вытащит. Как бы создаст такой алгоритм, такой секретный фарватер, и покажет вам: вот так нужно выходить сейчас из этих сложных состояний. Спасибо, Дмитрий. Максим пишет: хоть и так, очень рад вас видеть, сил вам. Максим Новиков. Очень приятно, Макс. Держись, учись. Нам выпало на долю пройти через эти испытания, и мы это пройдем. Марина пишет: вот это правильно, отчаяние — смертный грех. Я сшила шерстяные носочки для мебели, легко передвигать. Молодец, Марина. Ольга пишет: упадок сил — это когда энергетические вампиры высасывают мою энергию. Или неготовные люди тоже влияют. Или негативные люди тоже влияют на меня. Упадок сил. Да, есть люди, они вот словно вампиры, высасывают энергию. Но
никто не сможет из вас высосать энергию, потому что Всевышний дал вам вечный источник. Он создал вас по образу и подобию своему. То есть Он дал вам потенциал бесконечности. Нейрохирурги, изучая потенциал головного мозга, пришли к этому выводу. Потенциал мозга – бесконечность. Поэтому нужно просто закрывать кран для тех, кто хочет пользоваться просто так тем, что вы даете. Или давать порционно, то больше, то меньше. О, спасибо. Я чувствую, что я так потеть начинаю. Хотя у меня, знаете, 172 рост, 72,5 вес. Я такой красавчик, как в молодости стал. Молодость моя! Но сейчас я душой стал еще более молодым, чем в молодости. Вы чувствуете это? Бирюзовые ушки пишут. Ого, какой джигит! Это про каната. Да. Вот канат может покорить одним своим видом, да? У него такой дресс-код, внешний вид, что кажется, у этого человека есть все. Все! Так, пишут нам прелесть я, какой красавчик, а это все про каната, ага. Иван и Ольга пишет, Россия наш дом, зачем скитаться по миру в поисках счастья? Слово счастье, часть. Я счастливый человек, потому что я являюсь частью моей семьи, частью компании, в которой я работаю, частью моих родственников, частью России, в которой я родился, и частью Украины, в которой есть мои родственники и коллеги, радиоведущие. Я являюсь частью этого мира, потому что я живу на планете Земля. Вы понимаете, чтобы быть счастливым, Иван и Ольга, нужно видеть себя частью вот того, что я перечислил. Понимаете, да? То есть, если вы не видите себя частью только России, вы обделяете себя. Надо видеть себя и чувствовать себя, и быть активной частью мира, а не только своей страны. Юрий пишет, Евгений по характеру одуванчик. Ну, в эфире да, вне эфира, смотря когда вы попадетесь мне, в каких обстоятельствах, я бываю такой весьма ершистый. Денис пишет, точнее Екатерина, спасибо за оптимизм и поддержку. Очень рад. Вы знаете, это мое призвание, это моя ответственность перед вами, перед Всевышним, чтобы вас вдохновлять и поддерживать. Это моя профессиональная деятельность, я просто обязан, это мой долг. Вот говорят некоторые, никто никому ничего не должен. А я считаю, что я должен преобразовывать негатив в позитив, должен быть светом и солью. И вот это чувство долга придает мне силу. Когда я беру на себя долг и говорю, это моя обязанность, вы знаете, Бог дает мне силу. Люди говорят, это надежный человек, он исполняет свой долг, потому что для него это долг. Неважно, как мы себя ведем, он всегда здесь, он всегда делает свое дело. Долг является признаком надежности, стабильности. Поэтому это великая честь сказать себе, мой долг, ну там делать что-то, да. А те, кто я никому ничего не должен, эти люди сами себя лишают многих добрых моментов. Так, пишет нам Юрий, а точнее не Юрий, а Денис. Когда говоришь, что важно, что ты живой, фыркают и обижаются, считают низким уровнем. Жизнь, продолжает писать Денис, это преимущество перед потрясениями. Конечно, не универсальный ответ, и все же. Жизнь – это потенциал. Ты можешь его использовать, а можешь проигнорировать. Жизнь – это потенциал, который заключен в наших, например, мышцах. Если ты тренируешься, ты начинаешь чувствовать, что ты становишься сильнее. Не тренируешься, ты этот потенциал так можешь никогда и не открыть. Испытывайте себя, подвергайте себя риску, проходите через испытания, не бойтесь проявления слабости.
Идите сквозь испытания, и обязательно проявится ваша сила. Потенциал выйдет наружу. Я уже говорил о том, что ученые исследовали, кстати, не раз обращался к этому исследованию, они исследовали состояние людей, которые отдали все, чтобы решать проблемы, пройти через испытания. И эти люди, когда истощили, казалось бы, все, у них еще оставалось 40% неиспользованного потенциала. Ученые говорят, почему многие люди не используют эти 40%? Это же много. Потому что эти люди себе говорят, надежды нет, это конец, проблемы не решить, испытания меня убивают, я не вижу света в конце тоннеля. Да, ты не видишь, но ты верь, что есть свет в конце тоннеля. Например, как понять, где выход? А нужно, вот кто смотрел «Властелин колец», помните, там в первом фильме они попали в горы, и вот там в горах тьма такая, да, ничего не видно, где что. И зажег свечу один из героев этого фильма, и вдруг свеча стала отклоняться. То есть ветер, откуда-то дует ветер, сквозняк. И они поняли, ага, дует оттуда, они туда пошли, и действительно там выход. Вот оно как бывает, вы понимаете, да? То есть нам нужно учиться верить, когда мы не видим. Вера – это наша победа. Мы побеждаем, когда мы учимся правильно верить, кстати говоря. Дмитрий, почему я читаю Священное Писание? Чтобы учиться правильно верить. И вам того желаю. Так, пишет Дмитрий, мастер. А почему плохо жить в одиночку? Ну, это неплохо, если вы живете один, и в этом есть польза для окружающих. Тогда это нормально. Но если вы живете один, и все для себя, тогда вы просто зачахнете. Вы будете как засохшая ветка на живом дереве. Так, Ольга пишет, их нету в реале, таких людей ресурсных. Ну а я? Я же ресурсный человек. Я не всегда, конечно, могу дать то, что вам нужно, но в нашем эфире вы получаете в большей-меньшей мере от меня. Я ресурсный человек, я такой не один. Ольга, чтобы в реале найти ресурсных людей, вам самой нужно стать ресурсным человеком. Когда вам тяжело и кажется, вы не можете никому помочь, потому что вам тяжело, помогайте другим. Так работает закон. Помогайте, когда вам тяжело, другим. И вы начнете чувствовать, обнаруживать в себе силу, которой раньше не было, казалось бы, у вас. Она была, просто она была не открыта. Екатерина спрашивает, почему волнение с утра? Потому что вечером вы легли с волнением. Потому что вечером вы волновались, вы не решили какие-то проблемы, вы с унынием легли в постель, вы не попросили прощения у кого-то, у Господа, то есть вы с какой-то тревогой легли, поэтому утром проснулись. Или утром вы проснулись, начитавшись перед сном новостей тяжелых, и мозг, подсознание переваривало этот негатив, и на утро, естественно, выдал вам что-то из новостей. Поэтому на ночь глядя лучше читайте Священное Писание или какие-то добрые, хорошие книги, сказки, и это будет легче. Порой волнение с утра это полезно, потому что вам нужно с утра сконцентрироваться, уже с утра. Но для этого надо понять, какие цели в этом дне нужно достигать, какие задачи решать. Ну вот так. Денис пишет, дозированно дает ценную информацию, которую на поверхности не найдешь. Будем внимательны. Спасибо, Денис. Он же пишет, и еще полезно гладить котиков. Точно, точно. Котики, животные, это реальная терапия. Так, Елена пишет, а у кого аллергия на котиков? Тогда кого гладить? Ну, можно гладить собачку,
Можно... Ой, а вы где, Гусар? Я нахожусь в студии радиостанции ОК, город Бишкек, Кыргызстан, столица Кыргызстана. Иван пишет: смирение – это и есть защита от гордыни, которая истощает нас. Да, гордыня – это когда человек говорит: да я все преодолею, все пройду. Ну, сам ты все не преодолеешь. Что-то ты преодолеешь сам, а что-то только с помощью других людей, с помощью Всевышнего. Вы в студии на радио? Да. Добрый день, хорошего дня. Ната пишет. Очень приятно, спасибо. Можно глядеть мужа. Не совсем понял, но обнимашки — это очень важно во время стресса. Обнимайте друг друга. И так, пишет Нина. Точно, когда начинаешь помогать, сам становишься сильнее, проверено на себе. Да, да, это удивительно. Кажется, у меня сил нет, чтобы помогать другим. Можно гладить мужа. Ну да, я понял. Особенно нужно гладить своих жен, мужья. Когда стресс, особенно когда жена злится на вас, все равно ее обнимайте, гладьте. Она может вас отталкивать, может там даже ударить вас. Все равно продолжайте ее там, обнимите покрепче. Там она такая: отойди от меня, не хочу тебя видеть, сгинь с моих глаз. А вы все равно ее массажик ей делаете, гладьте ее. Она такая: ну ладно, вот и хорошо. Ну что ты ко мне пристал? То есть она может говорить что угодно, но она потом замурлычет. В итоге она сдастся и подумает: какой же он у меня классный. Что я ему только не наговорила. Как я только себя не вела. А он меня все равно обнимал и гладил. Вот так вот. Когда она хочет вас побить, поставьте спину, пусть по спине постучит. Найдите, знаете, такие поролоновые такие дубинки есть в магазинах детских, продаются. Дайте ей, сказал, лопась или подушку дайте. Пусть отмутузит вас. Или дайте ей там пару-тройку тарелок, пусть разобьет их. Дайте бумагу, скажите: порви это, Дана. То есть способы, как выпускать пар. Так, пишет нам Тамара: стресс, покормите птиц. Да, вот этих способов, вот видите, вы сами их перечисляете, их достаточно много. 10 часов. Да, нам надо уходить на перерыв. 10 часов 54 минуты время в Кыргызстане, в Бишкеке в частности. Итак, сейчас у нас прозвучит песня, и через 6 минут мы возвращаемся в эфир, и 2 песни будет звучать. Так что я в Бишкеке. Звоните по номеру телефона 0312 91 19 19. Так, обычно мы в Инстаграме отключаем, но Инстаграма у нас нет. Еще одна. Романтика пишет: точно мурлычем. Ну вот, о чем и речь. Колонка, да? Ага. Почаще гладить жену, и морщин меньше будет. Мужики, слышали? Вот так это работает. Тебе не холодно? Одноклассники, также я рад вас видеть. В ТикТоке кто? Во ВКонтакте, конечно. В Фейсбуке, в Ютубе. В Твиттере, может быть, да? Бигалайф. Ставьте лайки, делитесь трансляцией.
Одноклассниках хорошая поддержка, ребят. Сразу видно психолог. Кстати, как вам моя небритость? Что вы об этом? Напишите что-нибудь, а? Я таким не был в трансляции. Мне нравится. Небритость мне нравится. Я побреюсь. На Гордона чем-то похож в этой рубашке и с небритостью. О, Неля пишет супер. А кому не нравится, а? Ну-ка. Ну-ка. Брутальным стал. По негативу. Я схуднул очень сильно, да. Я было 93. Когда приезжал, отжимания делали, да? Помнишь, да? Сколько ты на радио лет? Ой, уже 8-9. Мне надо домового. Певцы. Хороший ставить такой. А камеры у вас нет, да? А камера есть? Вот камера. А куда трансляция идет? На Facebook, YouTube. Я в Инстаграм. Думаю, да? Худой. Вам если лежать, ваши коллеги. В тему. Таскира. Спасибо большое, очень. Приветствуем всех. Владимир пишет. Ты кто, юзер пишет? Я Евгений, психолог. Будем уходить, да? А, сейчас, подожди. Ровно. Прямой эфир «День добрый» продолжается. Мы переходим на второй час. Я веду эфир из студии ООК в Кыргызстане. Город Бишкек – это столица Кыргызстана. Ассаламу алейкум всем, кто в Кыргызстане слушает нас в Ош, Таласе, в Нарыне, Иссык-Кол, Качкор, Каракол, Тактагул. Салам алейкум вам всем и большой-большой вам салам. Пусть мир придет в ваши дома, в ваши сердца, к вам. Мир, за мир приходится бороться в своей душе. Мы всегда боремся с самими собой. Евгений, как избавиться от сарказма? Нужно научиться благодарить тех людей, которые вам неприятны.
внутри себя. Благодарите их за то, что они помогают вам лучше себя понимать, кто вы. Вы же не только хороши, в чем-то вы слабы. От сарказма нужно избавляться также, когда вы видите что-то хорошее в том, что вы критикуете. Потому что сарказм — это все-таки критика, и сарказм — это тенденция больше критиковать, чем похвалить, поблагодарить, поэтому практикуйте благодарность. Так, второй час нашего эфира посвящен уже другой теме. Время обнимать, время уклоняться от объятий, время любить и время ненавидеть. Но я бы хотел закончить первый час нашего эфира. У меня тут записи есть, важные довольно-таки. Смотрите. Истощать и изматывать мы можем больше всего сами себя, своей позицией, своим отношением, своими реакциями. Поэтому спросите окружающих, в каких случаях вы ведете себя токсично, чтобы люди сказали вам, зачем ты себя накручиваешь. То есть мы можем не понимать, не чувствовать, что мы себя накручиваем, но кто-то из окружающих это видит. И вот это вот накручивание себя, оно нас истощает как раз больше, чем нужно. Когда вас что-то истощает и изматывает, найдите людей, которые смогут вас поддержать и разделить с вами этот груз, бремя. Об этом я отчасти говорил. Бывает, нас что-то истощает, изматывает, и это как расплата за то, что мы были ленивыми, безответственными, равнодушными или эгоистичными, грешили. А теперь пришло время платить по счетам. Поэтому, как говорится, что сеяли, то теперь пожинаем. Следовательно, примите эти трудности как плату, смиритесь и начинайте платить по счетам. Делайте, что от вас зависит, чтобы искупить свою вину, и тогда милость придет к вам свыше, и пусть не от всех людей, но от кого-то. Так, Евгений, это я уже ответил на вопрос. Ну, что ж, по первой теме мы с вами закончили. Переходим на вторую тему. Так, листочек я убираю. Итак, странно, но время любить и время ненавидеть. Казалось бы, надо любить всегда, правда? Ну как вот так? Пришло время ненавидеть. Что, можно мне ненавидеть? Надежда Александровна, доброе утро. Очень рад. Надежда Александровна, кстати, является врачом, стоматологом. Она много-много лет лечит зубы всей моей семье. Вы представляете, да? В Санкт-Петербурге есть стоматология, называется ювелирная работа. Набирайте в гугле Санкт-Петербург, стоматология, ювелирная работа. Надежда Александровна Гусева, пожалуйста, обращайтесь. Я лечу зубы, наверное, у нее лет 18 или 20. 20 лет, наверное. И доволен. Итак, вот казалось бы, да, надо всегда любить. Бог есть любовь. Любовь спасет мир. Ну, это все такое известное, да? Однако, почему мудрый царь Соломон сказал: время любить и время ненавидеть? Неужели, если пришло время ненавидеть, то я могу ненавидеть? Ну, вроде бы так, если с первого подхода. Но на самом деле, когда приходит время любить, это так же, как приходит время учиться, а потом время сдавать экзамен. И если время учиться, а ты не учишься, то и экзамены завалишь, не сдашь. Тебя отчислят, тебя там чего-то лишат, ты чего-то не получишь, у тебя будут проблемы. Поэтому время любить – это когда ты способен учиться любить. У тебя даже желание такое появляется. То есть, но если ты не учишься любить, и придет время ненавидеть, то ты начнешь ненавидеть.
Ты будешь источником этой ненависти, посредником ненависти, разрушителем. Поэтому, когда мы учимся любить, когда пришло время любить, мы учимся любить, и вот приходит время ненавидеть, у нас нет сил любить, как мы любили раньше. Улыбаться, обнимать, быть каким-то таким позитивным. У нас силы, чтобы бороться с ненавистью. Поэтому человек, который не учится любить, он, когда пришло время ненавидеть, он будет ненавидеть. И он будет источником этой ненависти. Злыднем. Это ужасно. Поэтому время любить приходит, чтобы мы копили силы. Потому что когда придет время конфликтов, разногласий, размолвок и прочего негативного в отношениях, а это придет в любом случае. Надо, чтобы у вас были силы. И, конечно, пришло время ненавидеть или время конфликтов, другими словами, вы, может быть, и истощитесь, и полностью все силы, которые накопили во время любви, используете. Но вы доберетесь до конца. Вы пройдете эту долину смертной тени. И когда придет опять время любить, вы доползете, дойдете до этого времени. Ну вот примерно такая расшифровка, моя интерпретация. Я все думал, как, что, вчера думал об этом, и сейчас в эфире вот так резюмировал, то есть очень кратко, довольно емко истолковал это место мудрого царя Соломона. Это записано в книге Притчи, в книге Экклесиаста в частности. Читайте, рекомендую вам настоятельно. Хотите обрести мудрость, то, пожалуйста, мудрый царь Соломон, царь Востока, кстати говоря. Не царь какой-то там Римской империи или западных цивилизованных стран или западных стран. Нет, это царь Востока, царь Соломон. Это, я надеюсь, вы же тоже люди восточные, да? Это те, кто слушают нас сейчас в Кыргызстане. Так, у нас сообщение. Давайте посмотрим. Пишет нам Тамара. Я так и делаю. Или животных кормлю. Иди за меня в шахте поработай, потом поговорим. Так, я не понял насчет шахты. Ну, я работал, кстати, грузчиком. Работал токарем на заводе. Полы мыл, да. 3 года был уборщиком служебных помещений. С 14 до 18 лет, даже 4 года. Вот так вот. Траву умею косить, корову доил однажды. София пишет: Евгений, приятно вас видеть. Вы снова полны сил. Как же приятно. Мне было немного тяжеловато, когда вы были в точке. Рада за вас. Удачи вам. Пусть рука Божья пребудет на вашей семье. Да, я испытывал реально шок, когда вот эта вся военная операция началась. И, не знаю, все это ужасно. Все эти войны, конфликты военные. Это такое зло. Просто вот, знаете, в чистом виде, я бы сказал. А прелесть Япи. Но все эти войны в мире происходящие, военные конфликты, мы сможем правильно реагировать на это, правильно реакции выбирать, если будем воевать со своими слабостями, со своими грехами, недостатками и негативом внутри себя. Главная война идет внутри нас. Если мы внутри себя умеем правильно сражаться, правильно вести себя, поверьте, тогда вы сможете правильно вести себя и во внешних вот этих военных конфликтах, выбирать правильные реакции. Пишет прелесть Я. Токсичные люди сами себе враги. Точно. Они сами себя отравляют. У них интоксикация возникает. Мне пишут: а вы хорошо знаете себя? Имею в виду, знаете, как поступаете в разных ситуациях? Ну, в каких-то ситуациях, да, я натренирован. Какие-то ситуации новые. Я
в принципе, занимаю позицию Сократа. Я знаю, что я ничего не знаю. Это такая позиция человека смиренного, который понимает, что мир слишком огромный, и всего так много, и все меняется, поэтому сам один во всем этом не разберешься. Поэтому я всегда молюсь Богу, у меня есть круг друзей, знакомых, я читаю книги умные, то есть я постоянно развиваюсь. И кроме этого я бросаю себе вызов, подвергаю себя испытаниям, эксперименты провожу над собой, чтобы быть способным действовать как надо. Тренироваться. Тренировка – это основа. Хороший ответ. Спасибо за честность. Спасибо и вам. Так, пишет нам прелесть я. Токсичный. Это я уже прочитал. Лидия написала. Мужчина должен работать, а не заниматься ерундой. Смешно нашелся психолог. На чем зарабатываем? Лидия, я зарабатываю... немножко денег мне дают за то, что я веду прямые эфиры. Это такая... Как мне сказал босс, Евгений, я вообще-то должен бы тебе платить в 5, в 7, в 10 раз больше, чем то, что даю. Но это благотворительная организация, здесь не бизнес. Я говорю, да все нормально, я понимаю. Зарабатываю я на индивидуальных консультациях, потому что я психолог. Курсы также мои, которые очень слабенько, правда, продаются пока, но надеюсь, что все восстановится. Курсы, как восстановить отношения с женой, с мужем, как вернуть мужа, жену, как избавиться от депрессивных состояний, как преодолеть панические атаки, ну и прочие другие курсы. Пишет Алина. Как полюбить заново людей после многих предательств? Для этого нужно извлечь правильные уроки из проблем, которые возникли с этими людьми. В чем вы были виноваты? В чем вы были наивны? На добро нужно быть мудрым, как змеи. Может быть, вы слишком наивно делали добро. Добро надо уметь делать рассудительно. Поэтому они предали вас, может быть, даже они и не поняли этого. А может быть, специально сделали вам больно. То есть нужно понять, какие ошибки были сделаны ими, вами, извлечь из этого правильные уроки, и тогда вы сможете понять, как полюбить их правильно. Алекс пишет. Алекс из Портленда, штат Орегон. Привет, Женя АК. Люби врага своего, пишет он. Да, своих врагов нужно любить, чтобы им не мстить, но чтобы правильно их ставить на место. Врагов нужно любить, чтобы правильные реакции выбирать. Знаете, в боксе, в единоборствах, в боях без правил, ММА, там всегда это применяется соперником. Соперник злит своего соперника, пытается выбить его из колеи, чтобы вызвать гнев, эмоции. Потому что когда ты в гневе, в негативных эмоциях, когда у тебя ненависть, все, считай, ты проиграл, потому что ты собой не управляешь. Тобой управляет зло, гнев, агрессия. И все, и считай. И противник, если этого достиг на уровне эмоций, он и физически одержит победу над тобой. Вот так это работает. Поэтому нужно любить, учиться любить. То есть не проклинать своих врагов. Учиться любить, это значит преодолевать раздражение, которое у вас вызывают враги. И когда вы начинаете управлять собой, своим состоянием, тогда вы способны выбирать очень эффективные реакции. Вы сражаться будете эффективнее, лучше. Пишет нам Каори. Быдло, алкаш, ничего не поможет уже. Вот эти слова, они будут вас отравлять. Если вы быдлом, алкашами называете людей, которые пьют в алкогольной зависимости, вы проклинаете их, и вы проклинаете себя. И вы тем самым притягиваете какие-то темные, злые силы, негативные. Ваша душа как будто начинает
тухлыми продуктами питаться. Вы понимаете, да? Вот съешьте просроченные продукты, тухлые, яйца, помидоры, у вас рвота будет, у вас там несварение, вы вообще умереть можете из-за этого. Болеть начнете. Поэтому убирайте из вашего лексикона вот такие слова. Так, пишет нам прелесть я. Это удел тупых не прощать. Некоторые доводят себя до состояния тупости. Тупой это тот человек, который уже не понимает. Мы все рождаемся со способностью понимать правильные вещи и неправильные. Но человек становится тупым, потому что он доводит сам себя до этого. Он сжигает свою совесть. Он сам, это его выбор. И действительно, это просто кошмар. Наталья пишет: доброе утро, Евгений. Ого, это вы где сейчас? Повторяю, я нахожусь в городе Бишкек, столица Кыргызстана. Радиостанция «Окей». В студии радиостанции. Отсюда веду прямой эфир. Для тех, кто слушает нас на радиостанциях в Кыргызстане, вы можете позвонить в прямой эфир по номеру 0312 91 19 19. Я так давно не слышал звонки по радио, я отвык от этого, хотя веду прямые эфиры на радиостанциях с 2004 года. Порадуйте ухо Евгения, позвоните, просто скажите: слушаю вас, Евгений. Прелесть я пишет: я врагов помню, но не трогаю. Зачем? Выхлоп ненужный. Почему нужно любить своих врагов? Потому что враги могут затаиться. А когда мы любим врагов своих, мы чувствуем, что они замышляют. Вы понимаете, любовь помогает нам расшифровывать планы наших врагов. Потому что когда мы любим врагов, мы исполняем духовный закон, установленный Творцом неба и земли. И когда мы исполняем его закон, он посылает нам ангелов, которые нам как бы вот сердцу, там, во сне или как-то, да, сверхъестественным образом нам намекают. И этот намек мы начинаем чувствовать, мы начинаем думать, мы готовимся. Вы понимаете? Любить своих врагов, если не учитывать вот эту сверхъестественную реальность, нужно для того, чтобы вы не теряли свободу. Если вы не учитесь любить, вы будете несвободным человеком. У вас будет зависимость от какого-то негатива, который создают враги или кто-то еще. Любовь защищает от негатива. Любовь помогает нам сохранять внутреннюю свободу. А свобода – это сила. Так, нам пишут: добро пожаловать в город Бишкек. Очень приятно. Спасибо. Рахмат вам большой. Я бы сказал, не любить, а считаться или уважать врага. Да, хотя бы так. Скажите, как избавиться от агрессии? Тимофей, спасибо за ваш вопрос. Во-первых, надо себе задать вопрос, почему вы выбираете агрессию? Почему вы агрессивно реагируете? Можно по-другому реагировать? Вы можете сказать нет, а я скажу вам: нужно научиться по-разному реагировать. Агрессия иногда нужна, но иногда не всегда. Поэтому надо разные реакции выбирать. Избавиться от агрессии – это научиться реагировать по-разному на, когда вас оскорбляют, например, или вызывают у вас агрессию. Иногда игнорировать, иногда очень спокойно, иногда агрессию проявить так дозированно, по чуть-чуть. Сообщение у нас от Любаши. Мы все умеем даже то, о чем даже бы не подумали. Да. И в это надо верить. То есть, когда приходит время ненависти, появляется много врагов. И сейчас, вот, например, время военных конфликтов среди славянских народов, и очень легко впасть в ненависть, проклинать, мстить, желать. Это состояние будет мешать правильно использовать свою силу, правильно воевать, правильные реакции выбирать. Поэтому любовь, она спасает. И любовь помогает правильно использовать силу.
Так, пишет нам Нина. Реально Евгений спасает от самоубийства. Вы знаете, для меня это большая честь помогать людям на этой последней черте, на грани жизни и смерти, как бы миновать это, пройти и не упасть туда. Я готов помогать, поддерживать вас. Пишите, какие у вас проблемы, что свалилось на вас, что тяжело вам переносить. Пишет нам... Так, Федор. Немножко это сколько, если не секрет? Я уже не понял, о чем вы. Давайте идем дальше. Валентин пишет, в доверие войти, потом убить. Да, враги наши, они пытаются войти в доверие, в доверительные отношения с нами. Когда мы учимся любить по-настоящему, тогда мы эти замыслы врагов, когда они втираются в доверие, ты еще не знаешь, что он враг, но он втирается в доверие, потому что он тайный враг, чтобы потом тебе навредить. Так вот, что такое любовь? Любовь не радуется неправде, но сорадуется истине. И это означает, не обманывай себя, когда тебе хочется соврать, когда ложь кажется единственным выходом, скажи самому себе честно, это ложь. Любовь не радуется неправде. Она не радуется, она говорит, скажи, что черное это черное, белое это белое. И если даже ты обманул, честно себе скажи, я обманул. Это была неправда. Любовь не радуется неправде и сорадуется истине. Что есть истина, да? Это сложный вопрос на самом деле. Бог есть истина, но надо искать истину. И ищите истину, да? Ищите лучше. И вот когда вы так поступаете, то любовь, вы же исполняете закон любви, и любовь поможет вам расшифровать замыслы врагов, которые пытаются втереться к вам в доверие. Они будут в шоке, как вы смогли расшифровать их замыслы. Так, вот, например, меня троллят, некоторые люди обзывают, и сегодня уже сообщение мне помощник присылает, я уверен, еще не все сообщения, оскорбляют, обзывают, унижают. Но я люблю этих людей. И моя любовь помогает мне выбирать, во-первых, быть недоступным для них, потому что они не могут как бы вот добраться до моего сердца. Потому что любовь меня защищает. Чтобы им добраться до моего сердца, им надо меня полюбить. Они меня унижают, и они сами себе мешают добраться до моего сердца. Во-вторых, когда я их люблю, я сам себя защищаю от негатива. Они меня раздражают, и я не раздражаюсь. Они вызывают у меня гнев, а я не проявляю гнев. И в этом случае я выбираю другие реакции, не те, которые они хотят во мне вызвать. И я их обезоруживаю. Вы понимаете, да? Вот, ну это как бы часть антитроллинга. Вообще это целый такой процесс, очень серьезный. Так, Любаша пишет, не любить, а изучать. Ну, хотя бы так. Светлана пишет, здравствуйте, Евгений. Любить врагов. Серафим Саровский сказал, сохранишь мир, и 1000 рядом спасутся. Да, я вот Сергия Радонежского чту очень. Был такой отец великий. Прелесть я, пишет, любить врагов, жалеть. Ну, если вы их начнете любить, то вы научитесь их правильно жалеть. И это тогда позволит вам стать тоже недосягаемой для их уколов. Вы станете как гипопотам, как будто носорог для них. Они вас кольнули, а вы... Чё? Кто там чихнул? Что-то я не понял. Что? Это, ну понятно. А читали Коран, спрашивают меня. Если нет, могли бы его читать. А если против этого, то почему? Я читал Коран, конечно. Я считаю, что Коран нормально, да, это священное писание мусульман. Я-то, конечно, не все принимаю, потому что я христианин по убеждениям, но там есть очень ценные, полезные советы и
Там, кстати, про Христа, как великого мессию, как великого учителя написано очень тоже хорошо. И читайте, да, читайте Библию, читайте, изучайте. Я даже по Бхагавад-гиту когда-то читал, но она мне не зашла вообще. Так. А, кстати, вот Коран, почему я читал? Потому что Авраам, он отец веры для христиан, для иудеев, скажем так, потом уже христиане, и для мусульман, потому что родился Исаак, сейчас я у Авраама, Исаак родился у Авраама, и от наложницы, да, Измаил родился. Вот, от Измаила уже 12 там колен пошло, и потом вот отсюда как раз вот мусульманская ветвь и пошла. Поэтому Авраам отец для и мусульман, для иудеев, христиан, отец веры. Поэтому мне когда-то стало интересно, думаю, это же вот есть что-то единое. Так, мисс Каприз пишет, как полюбить родителей, которые не много сделали нехорошего, не воспитывали меня, а сейчас опомнились. Мисс Каприз, нужно принять решение их простить. Надо чтить отца своего и маму, даже если они вели себя неправильно, потому что когда вы принимаете решение их простить, вы начнете понимать, почему они так поступали. Не от хорошей жизни. Возможно, у них родители были тяжелые, возможно, они в тяжелых обстоятельствах жизни выросли, и они по-другому как бы не умели. А может быть, они сознательно так ужасно поступали, но когда вы примете решение их простить, вы начнете лучше понимать их. А когда вы лучше будете их понимать, вы сможете правильно с ними говорить. И строго, и мягко. Так, спасибо, что учите нас уберегаться от троллей. Спасибо. Антон пишет, так это не любить, а создать виде. Кстати, еще мисс Каприз, почему надо прощать своих родителей, которые так с вами плохо поступали? У вас течет в крови и отцовская, и материнская. В ваших генах есть мама и папа. И через эти гены будет передаваться вашим детям и внукам отцовская и материнская. И когда мы прощаем наших родителей, мы в более таком лучшем контакте с самими собой начинаем находиться и со своими детьми. Вы понимаете, да? Когда мы их не чтим, не уважаем, даже если они этого заслуживают по своему ужасному поведению, но если мы их не чтим и не уважаем, другое дело, как учиться правильно это делать, да, отдельный вопрос. Но когда мы не чтим своего отца и мать, тогда у нас контакт с собой неполноценный, с детьми, с внуками тоже будет неполноценный. Это принесет много проблем ненужных. Так, пишет нам Антон. Так это не любить, а создать видимость любви к врагам. Ну, я бы не сказал. Конечно, поначалу видимость любви, это же надо учиться. Это как в первый класс пришел, учишься читать, писать, рисовать. Ничего не умеешь, ты одну видимость создаешь. Но если учишься, потом обязательно научишься. Так же и с любовью, да? Любовь – это самая сложная наука в жизни, сложнее, чем тригонометрия или высшая математика и прочее. Так, из Ютуба Виктория пишет: доброе утро, надо стараться жить по заповеди «возлюби ближнего, как самого себя, и прощать врагов». Да. Иван и Ольга пишут: тайные враги самые опасные. Согласен. Алена пишет: не обманывай себя. Да, не обманут будешь. Ну, согласен. Да. Нина пишет: идеальных людей не... Так. Секундочку. Так. Идеальных людей не бывает, у всех свои тараканы в голове, но это должно быть без разрушения. Согласен. Видите, сколько разумных людей в нашей трансляции. Да мы горы свернем вместе. Ну, если полюбить врага, пишут нам, то как потом сможешь его убить? Ты сможешь правильно его наказывать и ставить на место.
Ирина пишет, как принять смерть близкого, если мозг не принимает это? Мозг это примет спустя некоторое время. Отпустить нужно. Вы понимаете, близкий человек пришел в этот мир не по вашему выбору, не по вашему решению. И он уйдет из этого мира не по вашему решению. Да? То есть у каждого из нас свой путь, Ирина. И вы тоже уйдете, и для кого-то ваша смерть будет тяжелой. Вот представьте себе, что вы умираете, и вы умерли. Что бы вы сказали своим близким, которые остались на земле жить? Какое бы вы завещание написали? Какое бы вы пожелание оставили своим близким, чтобы они не впадали вот в такое состояние, в котором вы сейчас находитесь? Светлана пишет, все равно неприятно, у всех есть себелюбие, бывает прорыв. Да, понимаю, спасибо. Лилия пишет, я иногда просыпаюсь ночью и не могу снова уснуть от тревожных мыслей. Начинаю читать что-то в телефоне, мысли переключаются, и я снова засыпаю. Да, нужно переключиться, но на что-то другое, желательно на что-то позитивное. Можно заранее приготовить какие-то тексты, книги или в телефоне, зная, что вы проснетесь и вам будет тревожно, то есть приготовить, заранее поставить там стакан воды, стакан чая или вот, что может вас отвлечь. Пишет нам Виталий, Евгений Шалом, шапочку еще нужно, как у каната, благословений. Но я помню, несколько лет назад, лет 7 назад, что ли, приезжал, и да, у меня была не просто вот эта вот традиционная шапочка, мне кажется, она по-другому называется, не шапочка, а как-то... Вот это да! Вот это поворот! А ну-ка! Вот гляньте-ка, и это мне канат дал. И, по-моему, Бранька, как бы сказала моя бабушка, внучок, ну, Бранька, выглядишь хорошо. Саламатцы с дарбы всем, салам алейкум. Так, знаете, надел это и сразу... И мне еще тогда какую-то шубу такую дали, да, какую-то вот, такая она белая такая. Ну ладно, идем дальше. Джин пишет, любить врагов это не всегда значит держать их рядом. Да, врагов порой надо держать на расстоянии. Порой враги это как вот дикие звери. Ну или как обезумевший пес там, да, который заболел этим, как собаки, которые кусают, они... Бешенство, да. Поэтому иногда нужно толстую одежду иметь, такую, которую прокусить нельзя. То есть, смотря как себя враги ведут. Мне пишут, можно, например, поставить рядом фото любимого начальника, и сразу все мысли будут о хорошем. Ну тоже, да, вот переключиться на что-то. Мне пишут бирюзовые ушки, Евгений, вам очень идет этот аксессуар? Да, я еще и обросший, да, так совсем в теме. Пишет нам Виталий. Врагов любить на шею залезут потом к тому, кто их прощает. Так вы понимаете, любить надо так, чтобы они укололись. Вот быть для них розой. Чтобы если они что-то не так делают, а там шипы, укололись. Вы понимаете, да? Не надо... Любовь к врагам не обязательно это такой весь няшный, обниматься, нет. Это сказать, я тебя сейчас бить буду, не изувечу, не убью, но синяки останутся, потому что тебя надо научить. Так что готовься, иду. То есть любовь к врагам это вот об этом в том числе. Да, идет прямо восточный мудрец. Спасибо. Понятно. Алие пишет. Просто не связываться с врагами, держать их на расстоянии. Ну, в общем-то, и так тоже.
мне думается, нам нужно поставить сейчас песню, музыкальный перерыв, а потом мы вернемся через 3 минуты. Да, вам как раз, да? Да, у нас с тобой размер. Спасибо за... О, лайки пошли. Да. Реакция такая. Ставим лайки. Да. Так, да? Здорово. Мне тоже отправить? Давайте ваш. Откуда вещают же? Из студии радиостанции «Окей» в Бишкеке. Евгений номер. Давайте я вам даже немножко покажу сейчас. Тут нужно повернуть еще. Видите? Неожиданно, да. Одноклассники, сейчас я тоже вам покажу. Мне кажется, это будет для вас интересно. Вот он микрофон. Канаты вы видели. О, как! Так, Бига Лайф не смогу вас, там надо снимать. ТикТок тоже придется. Подписывайтесь во ВКонтакте, в Одноклассниках. Все по-взрослому. Вы не говорите-ка. В Бишкеке трансляции идут эфиров «День добрый» уже давно, поэтому здесь я как свой человек для радиослушателей, для команды радиостанции. Мы дружим. Кстати, если вы захотите позвонить вдруг 0312 91 19 19, у нас остается с вами 20 минут до завершения трансляции. Владимир, приветствую. А то я в своей студии ковбойские, да, у меня шляпа. Без жены, с женой. Я буду хвастаться, это Евгений Все, уходим. Это прямой эфир «День добрый». На радиостанции у нас остается 20 минут до завершения. Хотя даже не 20, 10 минут остается. Да, остается 10 минут до завершения трансляции. Итак, мы говорим на тему «Время любить и время ненавидеть». Время обнимать и время уклоняться от объятий. Почему мы порой не хотим, чтобы нас обнимали? Задайте себе этот вопрос. Почему? Когда вам особенно важно, чтобы вас обнимали, а когда вы не хотите, чтобы вас обнимали. Время любить и время ненавидеть. Почему ты хочешь любить и не получается? Почему хочешь преодолеть ненависть и не получается? Время любить
это как наступление весны и лета. А время ненавидеть – это как наступление поздней осени и зимы. То есть это вот такая неизбежность в нашем мире. Юлия Дрисен, здравствуйте! Очень рад вас видеть. Время ненавидеть – это когда придется в себе преодолевать негатив, который будет появляться, нарастать и копиться. И все, что мы сможем делать в такое время, это бороться с этими негативными состояниями. Лишь на это будет хватать сил. А для романтичности, нежности на это сил почти не останется. Время разбрасывать камни и время собирать камни. Время разбрасывать камни, смотри, куда они разбрасываются. Чтобы, когда придет время их собирать, знать, где эти камни, чтобы их собрать. У нас сообщения приходят, пишет нам Алена. У меня тоже горе, муж скоропостижно скончался, даже предпосылок не было, он не болел, я осталась с 4 детьми, я до сих пор это не могу осознать, как будто я сплю, когда кончится этот страшный сон. Это удар ниже пояса, это, конечно, Господи, помоги Алене. Те, кто верят во Всевышнего, помолитесь, пожалуйста, за Алену, чтобы Бог дал ей силы это все перенести. Алена, если это произошло внезапно, вы к этому не готовы, вы не останетесь где-то на обочине жизни. Что-то доброе, что-то хорошее придет в вашу жизнь. Сейчас у вас все внутри, в душе перестраивается. И постепенно все перестроится настолько, что вы сможете быть полноценной мамой для своих детей. Может быть, появится мужчина, который будет точно не хуже, чем ваш муж. И вы выйдете замуж. Но эти темные времена в вашей жизни, это, конечно, такое горе, которое не все мы испытали, но все мы рано или поздно теряем своих близких. Поэтому сейчас хорошо, что вы поделились своей проблемой и рассказываете об этом. Мне очень трудно найти слова поддержки для вас, но я не прохожу мимо вас. Я не испытывал такого. Единственный очень близкий человек, который умер в моей жизни, это мой близкий друг Евгений Чубунов. И мы будем с вами, Алена, регулярно пишите нам во время эфиров, когда я буду проводить, что в жизни вашей происходит. И мы будем вас поддерживать. Будем рядом с вами. Знайте, что вы одна точно не останетесь. Светлана пишет: любить в сердце, в душе, не навязывать. Как не бросать жемчуга свиньям, почти так. Согласен. Согласен. Когда люди ведут себя по-свински, моя любовь к ним заключается в том, что у меня есть жемчуг, и я его не даю им. Я им говорю, когда начнете вести себя по-человечески, нормально, вы получите этот жемчуг. И моя любовь к вам заключается в том, что я, во-первых, не даю этот жемчуг сейчас, чтобы не поддерживать вас в этом свинском поведении. А во-вторых, чтобы сказать вам, что у вас есть возможность, шанс получить это добро, когда вы начнете себя по-доброму вести. Любить врагов – это значит оставить шанс им стать друзьями. Вдруг они могут измениться и стать нормальными. То есть эту надежду надо оставлять. Ну, примерно вот так. Спасибо большое. 5 минут до завершения нашей трансляции остается. Светлана пишет: вы потрясающий мудрец, человек. Спасибо, Светлана. Бог дал мне дар, я его развиваю. Так что слава Богу. Я в 90-е, пишет Ольга, осталась с 3 детьми, муж умер, мне все знакомо. Боже, помоги этой женщине выжить. Да, вот видите, Алена, есть люди, которые готовы помогать. И это прекрасно, что вы одна не остаетесь.
Наталья пишет, когда нет настроения, не хочешь, чтобы тебя обнимали. И так и надо говорить. Сейчас обнимать меня не надо. Сейчас просто иди там почисти картошки, да, а я потом пожарю ее. То есть так и говорите. Обнимешь меня, я тебе скажу когда. Кстати, женщины, это очень важно. Мы, мужчины, намеков ваших часто не понимаем. У нас нет такой чувствительности, интуиция у нас не работает так, как у вас. Поэтому говорите нам почаще, обними меня, скажи мне вот такое слово, поцелуй меня в щечку или там в носик, там, или в ушко шепни мне, вот такое слово скажи, погладь меня вот здесь, почеши вот там. То есть учите нас, женщины, вы слышите, да? Нам, мужчинам, намеки это просто высшая математика. Говорите более прямо с нами. Если вы хотите слышать какие-то слова, скажи мне вот это слово, такую-то фразу. Так, пишет Алие, когда слишком много доверяешь и любишь, тебя предают, лучше быть одной. Ну нет, когда вы одна, вы зачахнете. Вы как бы будете существовать, но не жить. Надо учиться любить, потому что любовь поможет вам чувствовать себя счастливой даже в окружении врагов. Мисс Каприз пишет, всегда хочу обнимашек, кроме того, когда с похмелья там ничего не хочется. Вы выпиваете, что ли? До такой степени, что у вас похмелье. Господи, вразумей эту мисс Каприз, чтобы она стала мисс Нежность. Елена пишет, я обращаюсь к Алене много лет, как я вдова. Обратите любовь на детей, мне помогли дети выйти из этого состояния. Да, дети, они могут... Вообще дети обладают огромной мощной силой. Дети могут помочь невероятно. Элеонора доброе утро передает. Спасибо, из Ютуба, по-моему, она там смотрит. Вера пишет, красивый узбекский головной убор. И вам, Евгений, к лицу. Уютная студия, доброжелательный коллега. Всего вам доброго. Спасибо большое. Ника пишет, а завтра вы тоже будете вещать из Бишкека? Нет, завтра я из Бишкека улетаю в другое место. На радиостанциях эфиров не будет, наверное, пока на следующей неделе. А вот в социальные сети трансляцию я буду делать. Это Facebook, YouTube, TikTok, Одноклассники, ВКонтакте, Бига Лайв. Там мы будем. Спасибо большое. 2 минуты остается до завершения нашей трансляции. Лариса пишет, аминь. Да, есть любить и время ненавидеть. Есть время говорить и время молчать. Время разбрасывать камни и собирать. Время воевать и время мирно жить. Всему свое время. Да. Алена пишет, моим детям 22, 18, 15 и 6 лет. Алена, вы видите, мы с вами. И мы будем с вами. И мы поддержим вас. И что бы ни происходило, пусть Всевышний утешит вас, поможет вам преодолеть этот тяжелейший период в жизни. Вы станете сильнее, вы станете еще красивее, вы станете еще лучше. Это время придет. Верьте в это. Да благословит вас Бог. Спасибо большое всем, кто слушал нас на радиостанции ОК. Поддерживайте финансово. Радиостанция ОК это не коммерческая радиостанция, это не бизнес-проект, это благотворительная радиостанция. Как поддержать финансово, это я не знаю, но вы можете узнать у руководства. И еще написали, как на Украине терпеть боль и страхи. Нужно понимать, что боль, она помогает вам подготовиться к преодолению испытаний. Боль помогает стать вам сильнее. То есть, по крайней мере, говорите себе это. Мне больно, боль помогает стать мне сильнее. Я не понимаю как. Мне даже... У меня зло на эту боль. Но я... Говорите себе, боль не против меня, она за меня. Что боль хочет мне сказать? Боль пройдет, да. И страхи. Есть страхи, которые помогают преодолеть то, чего вы боитесь. Есть страхи, которые доводят до паники. Это разные страхи. Определите для себя, чего вы боитесь точно. Боитесь, что вас убьют. Или боитесь, что вас покалечат. Или там пуля попадет и искалечит вас, там ампутируют что-то
ногу, руку. То есть чего вы боитесь? Боитесь, что ваши близкие погибнут, или боитесь, что вы не сможете найти работу в ближайшие 2-3 года? Чего вы боитесь? Боитесь стать таким, каким вы не хотите? То есть перечислите эти страхи, и то, чего вы боитесь, потом спросите других, те, кто рядом с вами, стоит ли мне этого бояться? Они скажут, да, этого стоит бояться. И вот когда вы это подтверждение получите, тогда вам этот страх, то, чего вы боитесь, он будет естественный страх. Это нужный, полезный страх. И он поможет вам правильно использовать адреналин, потому что страх стимулирует выработку адреналина в теле. А адреналин помогает нам концентрироваться и быть более активными, собранными, сконцентрированными для преодоления каких-то сложностей и проблем. Всем спасибо большое. Мы закончили наш эфир. Огромное спасибо руководству радиостанции ОК, Канату в частности. Храни вас Бог. Не сдавайтесь за 5 минут до чуда. Ждите в социальных сетях мои трансляции на следующей неделе. А может быть, даже и в пятницу я выйду. Посмотрим. Всем добра. Пока-пока. Огромное Я записал себе некоторые мысли from you. Слава Богу. Да. Какой этот? Лайки. Это ВКонтакте. ВКонтакте. Вы сегодня Каната впечатлили лайками, обилием лайков. Больше всего лайков ставят ВКонтакте, в Одноклассниках. Да. В ТикТоке поменьше, Биголайк тоже ставят. Фонтан. Вау. Так, ну ладно. Мир вашему дому. Бегиш 100. И вам тоже мир. Так, отключаем ТикТок. И вот обычно после эфира на радио я продолжаю трансляцию в соцсетях. В течение еще 3-5 часов. У меня такая длинная. Поэтому я из студии не веду, потому что там приходят люди, как сейчас придут. Так, можно, кстати, отключить Wi-Fi, чтобы не нагружать, да? За внимание, пока. Покинуть трансляцию. Покинуть. Здесь я обычно фиксирую скриншот, чтобы потом понять статистику. Денис, очень рад тебя был видеть. Спасибо тебе. Ага, да, спасибо, что Этот штука мне понравился. О, такая Легкий, да? удобная, да, очень удобная. Но вот ваш стол такой, что тут надо еще другие виды. Стоечки вот как.